Здравствуйте, дорогие друзья! Я приветствую всех вас у своего камина. Сегодня мы с вами продолжим наши беседы о костра, о рекламе и начнем новый курс обучения. В нашем проекте нет обязательных приглашений, но мы все с вами становимся первоклассными менеджерами по рекламе. Мы умеем приглашать, не приглашая. И люди идут к нам на нашу рекламу. И вот тут иногда происходит ступор. А почему? Просто мы не знаем, что нам делать с человеком, который пришел на нашу рекламу. Это как с улиткой, которую нам подают в ресторане, да, а мы не знаем, как ее есть. Вот чем заинтересовать человека, который пришел к нам? Как рассказать ему, чтобы он нас понял, и для какие невидимые рычаги нажать, чтобы он услышал. И частенько вот такое знакомство оборачивается нашим фиаско. А вот теперь давайте попробуем убрать этот пробел и начнем с вами новую тему. Даже новый курс, или назовем его «Любить приглашать». Итак, снова начнем. В нашем проекте нет обязательных приглашений. Вы можете стать просто пассивным участником нашего проекта, а можете получать дополнительные доходы, приглашая новых партнеров в проект. И причем это хорошие доходы. Легко сказать, но нелегко сделать. Прежде всего потому, что эта наука не из самых простых. И как любая наука, она требует к себе внимания, знаний и навыков. И наука эта называется сетевой маркетинг. Я думаю, что вы знаете, что такое сетевой маркетинг. Сетевой маркетинг прост с первого взгляда, и когда люди в первый раз с ним начинают знакомиться, им кажется, что тут особенного. Кажется, так просто рассказать о возможностях другому человеку. Но когда человек начинает приглашать, вот на этом самом простом и начинают спотыкаться. А далее уже присоединяется или учиться этому правильно, и впоследствии начинает оправдывать себя тем, что это не работает. А вот на самом-то деле просто не хватает самого элементарного, это знаний и навыка. А так как в сетевом маркетинге мы все себе начальники, значит, надо брать вожжи в свои руки и действовать. Согласны со мной? Я думаю, что вы все согласны со мной, что любому делу нужно учиться. Итак, что такое навык? Навык – это когда вы знаете, что говорить, и знаете, как это делать, и знаете, зачем это делать. Когда у вас есть навык, то, в общем-то, отпадают все дополнительные мотивации. Вам не нужно быть более позитивным. Если у вас есть навык, вы можете делать бизнес, даже если вы по своей натуре самый тихий и самый робкий человек. Если у вас есть навык, то начинает работать все остальное. И мотивация, и позитивный настрой, и цели. Все вторично. Мы сегодня с вами говорим о двух пунктах. Первый пункт – навык. Второй пункт – схема общения. Итак, навык. Представьте себе, что вы не знаете, как водить самолет. И не умеете это делать. И даже кабину пилота ни разу в глаза не видели. Вы не знаете, на какие рычаги нажимать. Вы не знаете всей панели кабины, не знаете правил. И, естественно, вы не знаете, что делать, чтобы человек в вас взлетел. Набрал высоту,
преодолел расстояние и благополучно приземлился в аэропорту назначения. В школе этому не учат. Родители этого не знают. Друзья не подсказывают. Но этому учат в специальных заведениях. И прежде чем вы сядете за штурвал самолета, пройдет не один год освоения теории и практики полета. И вот тогда вы с гордостью говорите: я знаю свое дело, я пилот. Кабина пилота вот для нас порой как компьютер. Но мы с вами, слава богу, уже знакомы с компьютером. Некоторые знают его в совершенстве, некоторые на уровне неуверенного пользователя, но знают, на какую кнопку нажать. Но, понимаете, мы иногда смотрим и не понимаем, для чего. Для чего столько программ, папок, серверов, браузеров. Но мы знаем, что всегда найдутся люди рядом с нами, которые по случаю покажут нам и научат, что, как, зачем и почему. И мы уже потом сами сможем передавать знания другим людям. И вот, освоив компьютер, мы с вами думаем, что ну вот теперь-то тут и все и начнется. Я сам знаю, я сам могу помочь. Я знаю, что есть соцсети, я знаю, что есть программы, я знаю, что есть электронные кошельки, его пользоваться умею скайпом. Я все могу. И вот тут-то, в общем-то, совершается ошибка, которую допускают все новички, которые приходят в интернет и начинают свой бизнес. Самое главное, в общем-то, в этом бизнесе в сети интернет, да, это не проект, в котором вы будете работать. Не маркетинг, не админы, даже не продукт. Самое главное это приглашение. Вот как ни странно, но вот это основа всего. Потому что сетевой маркетинг, а он является основой для любого бизнеса в сети интернет, лежит именно на платформе приглашения. И когда вам говорят, что начни то или иное дело, тут не надо приглашать. Нет. Да нет, приглашать надо. Почему? Потому что без этого не сдвинется с мертвой точки ни одно дело. И именно здесь мы должны четко отдавать себе отчет в том, что это основа любого бизнеса. Не будет людей, не будет денег. И вот когда мы начинаем дело, мы думаем, что у нас все получится. Мы настроены позитивно, и сейчас пригласим всех, легко. Мы очень мотивированы приглашать людей. И у нас есть цель, правильная цель, которую мы поставили перед собой, и начинаем. Ну и как вы думаете, чем закончится эта попытка? Правильно, полным провалом. Как, в общем-то, у большинства из нас. А почему? Потому что мы с вами выпустили целую страницу, точнее целый том. От мотивации до конечного результата. И порой тот человек, который смотивировал вас на работу в инете, забыл сказать или сказал, но мы не поверили, что приглашение это наука, которая требует изучения и теории и освоения на практике. И не зная ни правил, не имея навыка, мы терпим полное фиаско. Но самое обидное, что теряем свои вложенные деньги, самое неприемлемое, мы ставим крест на следующей попытке. И даже далее уже не предпринимаем никаких шагов по приглашению. Или наоборот. Начинаем тратить деньги на различные обучающие курсы, где нам с вами обещают научить приглашать. А на деле мы снова и снова теряем свое время и деньги, но уже на обучение. А ведь все просто лежит на поверхности. Просто надо набраться терпения и наконец-то сесть за парту. И вот я ни в коем случае не приглашаю вас за парту.
я вас приглашаю на свои беседы у камина. Мы просто будем с вами говорить и в то же время учиться. И я буду учиться вместе с вами. Потому что это нужно. Потому что мы, наверное, учимся все время. И вот так вот разговаривая, мы будем приходить к чему-то новому. И что-то новое узнавать друг у друга. Я буду спрашивать, я буду задавать вам вопросы, вы мне будете потом отвечать в комментариях. А может быть лучше вот так? И мы будем пробовать с вами. И мы будем учиться непростой науке психологии. Психологии человеческой личности. Нашей с вами, друзья, психологии. Я, конечно, не гарантирую, что все из вас после моих бесед сразу научатся приглашать. Да нет, я, в общем-то, и не думаю об этом. Но, как я уже говорила, мы сможем узнать очень многое для себя. И открыть для себя такие горизонты, о которых мы даже не догадывались. Ну и я очень надеюсь, что наши беседы не пройдут бесследно. И вы будете возвращаться вновь и вновь к моему камину. Вы смените свое негативное отношение к данному предмету, и вам понравится приглашать людей. Ведь на самом деле это очень и очень интересно. Если знать и уметь, как это делать. И мы бы все хотели, чтобы наш бизнес сетевого маркетинга работал на автомате, так как нас к этому призывают и мотивируют. И мы сами можем создать этот автомат, если будем знать и уметь, как это сделать правильно. А еще нам нужно научиться правильно здороваться, правильно задавать вопросы и проводить опросники. Делая это каждый день по 20 минут, мы наработаем навык с вами, мы научимся выбирать людей. И самое главное, мы научимся говорить с ними. А мы уже фактически говорили с вами с людьми, которые, в общем-то, могли бы стать нашими партнерами. И самое первое, это наши страницы социальных сетей. И мы сейчас, в общем-то, будем говорить, самое первое, о чем мы с вами будем говорить, это тоже будут наши страницы социальных сетей. Я знаю, что мы набили оскомину об этом вопросе. О ваших страницах говорим много, очень много, что нужно сделать так и так. Многие делают, еще больше игнорируют. Кто-то вообще не могут понять, что от них хотят. А нужно прежде всего коснуться темы не что нужно, а зачем. Зачем это нужно и кому это нужно. Это нужно. Вы поймите, что когда вы ответите на вопрос, а зачем, собственно говоря, мне нужно настраивать свою страницу, вот когда вы ответите себе вот на этот вопрос, тогда, может быть, и легче все пойдет. И нужно, и прежде чем что-то предложить людям, мы должны правильно оформить свою страницу в социальных сетях. Как оформить свою страницу? Для этого надо сделать первый шаг. Зайти на страницы других партнеров, которые уже работают давно, и посмотреть, что в принципе нужно. Ну, вообще-то есть и ролик специальный, да, я его снимала, что конкретно должно быть. Но вот зачем? Давайте теперь разберемся вот именно по этому вопросу. Зачем это нужно? Что мы с вами вообще делаем? Мы даем рекламу о вашем рабочем месте. Вы работаете в проекте Big Before. Мы в интернете. Место работы в интернете. Бизнес в интернете. И больше, чем как на своей страничке рассказать и показать, у вас нет другой возможности. Фактически ваша страница – это ваш офис, это ваше рабочее место, это ваша визитка, это ваше лобное место. Как хотите, называйте, суть от этого не изменится.
к вам на страницу зашли, это зашли в ваш офис. И что увидели? Они зашли к вам на работу, они посмотрели вашу визитку. А теперь мысленно вернитесь на свои страницы в соцсетях. Что там? Помните? И вот более 50% сейчас вспомнят, что там неуютно и непонятно вообще о чем. А не о чем-то. Ну и как? Вам поверят, что вы работаете в таком проекте? Вот самое первое, что мы просим, когда вы приходите к нам новичками, мы просим: загрузите картинки и ролики о проекте. Да, у нас у партнеров есть великолепные страницы. Заходишь и попадаешь в настоящий офис нашего проекта. Видно, где партнер работает, чем дышит проект, как живет, как люди зарабатывают. А вот, собственно, и ответили вы, зачем мы просим оформить страницу. Но это не только ваше визит, это ваше лицо. Мы на своих страницах и вяжем, и рыбу ловим, и умными мыслями делимся, и хобби свои выставляете. А знаете, что я заметила? Вот у большинства сетевиков хобби — это эзотерика и мотивационные картинки, цитаты философов, умные умняшки и музыка очень душевная и заставляющая думать. А ведь это не просто так. Когда человек творческий, он всю свою жизнь перекраивает. Не может человек быть умным однобоко. От сих и до сих он весь такой. Он развивается сам и людей к себе привлекает таких же, как он сам. Или те, кто подсознательно хочет быть таким. А почему? Ну вот он, момент истины. Нельзя привлечь к пустоте. Не получится. Помните, как мы, оборачиваясь на того или другого партнера, отмечаем, что к нему много людей идет. Он какой-то секрет знает. Да нет секретов. Иногда человек сам как магнит. Но это уже действительно всесторонне развитый человек, который интересен во всем, но таких очень мало. И не об этом пойдет речь. Хотя, конечно, стремиться к этому тоже надо. Но мы с вами простые смертные. Говорить, в общем-то, мы будем о большинстве. О нас с вами. Итак, мы с вами выяснили, что наша страница в соцсетях, первое, должна быть нашим кабинетом, нашим офисом и нашей визиткой проекта. Второе, мы с вами каждый раз, отправляя в социальную сеть рекламу, молча приглашаем к себе на страницу. Третье, мы с вами, добавляя в друзья, молча приглашаем к себе на страницу. Четвертое. Мы с вами, добавляя в друзья, не должны молчать. Мы просто обязаны воспользоваться шансом знакомства и пригласить к себе в офис. О! Почувствовали, что я сейчас сказала? Мы должны пригласить к себе в офис. Мы приглашаем в свой офис. Вот сделайте заготовочку текстовую и при каждом добавлении друга отправьте сообщение, где вы приглашаете человека к себе в офис. Пройтись по кабинетам и так далее. То есть тут уже ваша фантазия сама должна подсказать. Можете себе представить, как буду стремиться к вам в офис. Вы не просто на страницу к себе, зайдите ко мне на страницу, полайкайте и так далее. Вы напишите, что я приглашаю вас к себе в офис, пройтись по кабинетам. То есть в офис это ваша страница, кабинеты это ваши сообщения. Ваши сообщения и ваши репосты. Ой, к вам тут нужно будет выставить ваши... И вот вам вот действительно надо будет выставить вашу страницу именно так, чтобы посмотрели именно визитную карточку нашего проекта.
яркую, умную, разнообразную и информационную. Ну и наверняка человек остановится на вашей странице и посмотрит содержание текста ваших кабинетов. А тут и репостики ваши как раз, кстати. Он не один зарабатывает, а все партнеры. А тут и яркие разнообразные картинки, и ролики, и много всего-всего-всего, что у нас есть. Ну, понятно? Зачем? Убедилась? Думаю, что да. Я думаю, вы поняли, зачем нужно сделать из вашей страницы действительно офис, визитную карточку. Ну вот, друзья мои, вот это только начало нашего знакомства. А сегодня я не буду вас больше утомлять. И встретимся мы с вами завтра здесь же у нашего камина. А пока наведем порядок в нашем офисе и сделаем визит для приглашения. Просто на наш офис. Посмотреть наши кабинеты. Хорошо? А потом поделимся. Пока-пока и до встречи.